Да, русский. Ну никто не совершенен. Давай громче и вдвоем споем. Это девочка там рядом или мальчик? Это Даня. Даня, это Даниил, мальчик. Да. Дал, так сказать, норма Гто. Конечно, сдал. Понятно. Добрый день. Привет, хорошая бейсболка. Хорошая бейсболка. Чего? Хорошая горбин был. Хорошая горбин а звук А звук плохой. Звук Связь плохая. Нет, связь нормальная, а звук плохой. Нет, связь нормальная, а звук плохой. Эхо идет. Может быть. Эхо идет. а я вас отлично слышу. Да, понятное дело, потому что я уважаю собеседника наушника. А ты нет. А. А ты нет. Я могу одеть. Одевай, давай. Одевай, давай. Сейчас. Раз-два. Раз-два. Включился? Алло. Включился наушник? О, вроде, а? вроде, а, ну, один-два, один-два. О, ну, это же другое дело. А то же я себя слышу лучше, чем тебя. Откуда ты такой? Да я, так, я так и понял. Думаю, С Крыма. Это че? А вы откуда? Эм, город, а, слышно, да? город, Курск, Украина, да. Курск, Украина. Ну а как ты думал? Я думал, Феодосия, Россия. Это ты плохо думал. Неправильно ты думал. Э, потому что Феодосия на самом. Феодосия, это что, само с Феодосией, что ли? Ну, почти. Ну а где ты? Как ты бель. Где ты? Ну, Приморский что-то говорит. Ну, конечно, говорит. Но я же с Курска. Я раньше часто ездил э, в Крым. Достаточно часто. У меня дед с Курска был. Уже нету его. В смысле? Как что случилось? Ну, умер. Ну, возраст, старость. А, а, -а. я думал, может, эти как их укрофашисты что-то сделали нехорошее. Не? А как же так случилось, что Феодосия стала Россией? Референдум, наверное, тоже провели, да? Так еще в 2014 году. Так и я же говорю, и мы же вот буквально вчера провели референдум, сегодня подсчеты 80% голосов за выход из состава Российской Федерации. Говорят, зачем нам в трупах ковыряться, лежать вот это вот. Мы лучше на свободу пойдем с чистой совестью. Тем более, украинских школ нет, э, притеснение населения сельской территории. А там же у нас же э, разговаривают большинство -то людей. Подожди. Да, да. Муточку, вот вы эти, украинских школ нету. Почему? Ну, нету в Курске, нету в Курске украинских школ, представляешь? А, я думал в Крыму. Я думал, вы про Крым. Да и в Крыму-то уже тоже опять нет. Это раньше были. Сейчас-то откуда? А в, Курске, а в Курске, никогда не было. Вот -то в том-то и беда. В Феодосии хоть когда-то были. А ты давно в Феодосии живешь? Ну, 20 лет уже. А до этого где жил? В Курске. В Тамбасе, в городе Солидари. Ой, нет больше такого города. Представляешь? Зато шахты соляные остались. Это знаешь, нет, туда тоже закладывали. Э Весьма серьезные заряды. Теперь все по новой копать придется. Нет больше вот такого города. Что ж, так, что ж, если города нет, что ж толку от тех шахт. Все придется строить по новой. И посмотрели мы на это, посмотрели, посмотрели, посмотрели. Смотрим, куда матушка приходит, везде. Разрушаются дома, гибнут люди. И решили мы, что ну их нахрен. Будем мы создавать, так сказать, республику свою по образу, подобию Донецкой и Луганской. Ну как же, если народ Донецкая и Луганская есть, то, наверное же, народ Курска есть. так Донецк и Луганская и этого самого, и, и Донецкая же вроде бы как российские сейчас стали. Так это же Россия так сделала. А чтобы получить независимость, надо же было, чтобы было наличие народа. Ведь получить независимость может какой-то народ. У русского же народа есть независимость. А народ, независимость может получить народ, который своей государственности не имеет. Поэтому изобрели народ Луганская и Донецка. Ну, а мы так посмотрели на это, думаем, ну, а какого хрена? Если можно вам, то что ж нельзя нам? Только вы хотели жить с Россией? Ну, живите, а мы не хотим. Вот теперь у тебя дома нет, а у меня пока еще есть дом. Так вот, пока у меня дом еще в Курске есть, я хочу, чтобы это перестало быть Россией, потому что везде, где приходят мы, там везде смерть и разрушение. Дома, дома нету. Был... Так и я же об этом говорю. Так я хочу, чтобы мой дом сохранился. А дети твои где? В России, в Украине? Крыму. Крыму? Взрослые уже или еще нет? И внуки. внуки здесь тоже. Конечно. Ну, внуки, -то, наверное, еще маленькие. А взрослых не позабирали на войну? А девчонок не забирали. А, у тебя девчонки. Так ты сейчас ты портовый, да? А тебе сколько лет? 52. Так тебе еще можно. Ну, а что? Ну, просто говорю, что тебе еще можно идти Россию защищать. Ну, если скажет, придется, то пойдет. Ну что, значит, скажут? И вот пока мы были э, в составе России, я работал в Белгородском военкомате, жил в Курске, но работал в Белгородском военкомате, Жив в Курске все вакансии были заняты. Вот если бы еще недели-две назад ты, так сказать, обратился, я мог бы тебе протекцию составить, куда-нибудь в шторм Z оформить. А так, ну что, теперь уже все, теперь мы уже не Россия. Теперь у нас военные комендатуры э, соседнего государства, кстати говоря, весьма вежливые, приличные парни. Должен я тебя заметить. Дома не разрушают, привозят гуманитарку жителям. Молодцы, уважаю. Ну, да. А ты построил себе в Крыму дом или снимаешь жилье? У меня мастерская Может, ж... И живу. И Довела, Россиюшка. Довела. Честно, если бы я знал в 2014 году, что будет такая вот фигня в 24 но я бы, наверное, даже уволился из армии и пошел бы куда-нибудь на гражданку, уехал бы из этой страны, честно тебе говорю. Вот честно. Напасть на братский народ, разрушить твой дом, э, оставить тебя бомжом. А у детей-то есть жилье? Да. Вы же купили. Да, они уже давно. Я все это самый. Я женой же развелся, мне. Еще, еще при царе горохи. Они уже они выросли без меня практически. А, -а, а, так ты этот самый кукушонок. Есть кукушка, если женского пола. Так ты кукушонок, да? Наплодил, поподбрасывал, да, под... поподбрасывал так сказать. Подкинул. В, гни, в гнездо. И слинял. Да молодец, да. мало смотри, как наш пострел везде поспел. Да. До моря далеко? Ну, а как подробно? Чего? До моря далеко, спрашиваю. А, до моря? Я только что мимо него проезжал. Ну? С работы каждый, каждый, день езжу. А на референдум ходил в 14-м? А сейчас бы пошел. Нет. Ну какие-то я, ж... не, я не любитель этих мер... А мой голос нихуя не решит. Аналогично За меня уже все решили такое. Я задам тебе э, вопрос личного характера, если ты не против. Ну, не про семью, а вот кем ты себя считаешь? Русским или украинцем? Или представителем народа Донбасса? Полякам. Ты поляк? Вообще поляк? А ты знаешь польский? Нет. Ну какой же ты поляк? Батя мой знает. Батя мой его знает, блядь, лучше, чем русский. А ну не ругайся, не ругайся. Он только только, он только русские программы и ой, польские программы и смотрел постоянно. К нему как приезжал в гости. Где? Он чисто на польском. Солидария. Нет область. Так ты родом вообще из Тернопольской области? Нет. У меня там бабка, прадед, дед похороненный. У uh -huh. матери вообще в Сваляве похоронен. А в Донецке я родился. Понятно. Это наверное семья когда ты еще маленький был переехала по институтскому распределению, да? Все эти вещи. И там тебя, да, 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 и да. там тебя и русифицировали. Там тебя поймали да. и русифицировали, да? И там, и, там, и там шахтеры меня за руку жали, мне. Поднимались из, из глубины шахты. Мы с мамой, с термоском, ходили до папы, папу подкармливать. Mm -hmm. А пацаны вылазят с, с караконками, с этими с фонариками, шли, там, Привет, улыбаются, сами черные, зубы белые. А ты помнишь, как Красавцы, в начале 90-х, как шахтеры э, выходили за независимость Украины с митингами, с э, битами, блин, серьезные парни были? Я в начале 90-х, знаете, где был? Так, ну как где? Ну, у тебя было лет 19-20. Я, был... Я был в Туркменистане. В армии служил. Да, и нам об этом не говорили, что все развалилось, что это самое. Просто собрали украинцев на Украину, молдаван в Молдавию, погнали и всех куда угодно. Туркменов в Туркмению домой. А ты украинский... А меня ты... а, бардак. Как раз нормально пошло, слава богу, совок закончился. А ты, кстати говоря, украинский язык-то знаешь или нет? Ну, я же в школе учил. А я вот в Курске, у меня нет в Курске школ э, украинских. Может, у меня немножко подучишь? Э -э, что там подучивать? Ну, в смысле, ну, я вот, например, не знаю, как будет, э, э, я не знаю, ну, клубника. Вот. Поланытия. Тебя не видно. Я говорю, наверное, поланытия, да? Полонитя? Ну, скорее всего, по-моему, так. Вот еще тот. Если я не ошибаюсь. Ты еще тот, житель Украины, который. Как же не стыдно прожить всю жизнь на Украине и не знать украинского языка? Это же, это же просто ужас. Вот интересно. У меня было стыднее, наверное, девчонка, которая к нам приехала из Киева учиться в третьем классе. Я был в uh -huh. третьем классе. Вот она приехала и отправляла нами на украинской мове. Uh -huh. А мы все по-русски. Ну и через два месяца она стала разговаривать по-русски. И да. сейчас до сих пор разговаривает по-русски. Тебя русифицировали, ее русифицировали. Это просто какой-то кошмар. Ну теперь... А просто теперь... вот так, так, так воспитаны, в Советском Союзе. А вот. почему в Советском Союзе туркмены разговаривали по-русски, Украинцы, белорусы разговаривали по-русски, латыши, литовцы. Все, что? Ну... Все, все так, так что ж тут хорошего? Если человек вырос в своей среде культурной, исторической, языковой и не может получить образование на родном языке, потому что его нет. Это же ужасно. А я, не, я не знаю. Я вот когда в Туркмении был, случайно, у нас было, ну, вообще радио по плацу иду. И про Крым как раз говорят. Ну, родные места что оказывается у нас самая большая численность населения народов мира в Крыму у нас вот здесь корейцы, белорусы у меня друг белорус те же молдаване те же те же я не знаю тут и негры Вот вчера проезжали, негр сидел какой ужас я когда учился у нас тут да понятное дело а вопрос я же ведь не об этом спрашиваю много ли из этих людей в русском в советском союзе владели своим языком культурой своего народа знали кто они и что они Да ты сейчас не очень знаешь, скажем но, прямо. Конечно, стопудово, стопудово, даже спорить не буду. Ну, я я... У меня, я был, задал своей бабушке вопрос. У меня бабушка вообще, это мамина мама, она разговаривала на венгерском языке. Но она украинка, но разговаривала на венгерском, потому что раньше была при на, при Мадярах. Вот. И она, раз, она русского вообще не знала. А потом так получилось, что ей пришлось бежать в Крым. От кого? Она там... Братья, братья наши бендеры нормальные были пацаны. Mm -hmm. А муж у нее по после войны, только он был русским. Ну там зацепили этого русского, но он пришлось на пику посадить. А кореш второй русский говорит, забирай жену, семью и валите в Крым, блядь. Потому что тут вам жизни не будет. И все, и они уехали. Как пон... моя бабушка оказалась в Крыму, так и я. А ведь, я, а, а, я ведь мог, а ведь могло быть у тебя нормальное будущее, понимаешь? А ведь могло же. Ну, может быть. Ну, ничего. Может. Я думаю, что ты встанешь на путь исправления. Вот как мы э, в Курской Народной Республике вот сейчас проведем выборы. Я не знаю, можем ли мы удержать, так сказать, э, власть. Но, нет, тем не менее, мы это сделаем и пойдем по пути свободы. Чего я и тебе желаю? Ко мне вопросы имеются. Никаких, абсолютно. Слава Україні! Давай. Давай. <реш> вже, вже думає, вже думає зрадник про те, що прийдеться повертатись. Правильно, нехай думає.